Я сожгу этот мир своими молниями. Я вижу большое желание помогать людям. Кот Нуар бессилен против этих огненных молний. Я могу дать тебе волшебный камень чудес, с помощью которого ты обретешь суперспособности. Используй его только во благо. Это что, новый камень чудес? Мне пора идти. Привет, я Квами, и меня зовут Элика. Я дам тебе силу управлять электричеством. Ты сможешь пускать молнии в своего врага. Также твой костюм сможет противостоять любым молниям и даже набирать в себя энергию как аккумулятор для обратного удвоенного удара. Я понял. Что мне нужно сделать? Для трансформации ты должен сказать слова «Элика, разряд». Элика, разряд.